Сегодня на разборке советская микроволновка электроника. Весит она, конечно, килограмм 20. Сейчас посмотрим, что у нее внутри. Сделана она в 90-м году. Вот такая модель. Сняли крышку сверху. Вот что у нас тут. Так. Идут пасеки, такие как с советских магнитофонов. Тут моторчик. Один пасек уже старость лопнул. Вы только посмотрите на это. Каких размеров трансформатор повышающий. Тут пару килограмм меди. Магнетрон, предохранители, конденсатор, магнетрон здесь, наверное, стоит от советского радара какого-то. Вот это да, реле какое. Это вот диодный мост. Вот это вот. Ничего себе. Прям советский военпром. Моторчик здесь стоит, вентилятор такой 220 вольт, 6 ватт, 2500 оборотов в минуту. Ничего себе турбинка. Сетевой фильтр здесь выглядит таким образом. Тут предохранитель, конденсатор, резистор. А вот и привет из прошлого. Что это у нас такое лежит? Российская монета какая-то. 20 рублей 92-го года. Непонятно. Управление здесь выглядит вот так. Диодный мост у нас вот такой вот, на таких вот диодах. Конденсатор здесь 5 киловольт, 1 микрофарад. И вот. И такой вот тут трансформатор. Осталось открутить магнетрон. И вот. И ресайклинг, как говорится, будет сделан. А вот, собственно, и советский магнетрон. Так. Вот так он выглядит. Магниты. Металл. Сам излучатель. И весит он, конечно, не так, как у западных аналогов. Пару килограмм. Так вот, что же внутри советской микроволновки? Высоковольтный трансформатор. Моторчик с вентилятором. Диодный мост. Советский магнетрон. Конденсатор такой. Куча крепежа. Ну и блок управления. Ну да, еще самое малое забыл. Здесь нержавейки пару килограмм и черного металла тоже килограмм 10.